Добрый день, мои дорогие любимые! Рада вас приветствовать на своем канале. Благодарю вас за лайки, за комментарии. Особая благодарность вам за донаты. Пусть вам вернется миллион раз больше, чем вы мне все отправляете. Перед началом расклада небольшое объявление. Кто хочет еще попасть на годовой расклад, эту неделю еще скидочная такая. Со следующей недели уже будут повышения на годовые расклады. Рассматриваем в годовых раскладах все сферы жизни, что может быть такого неожиданного, что будет в каждой сфере. Желающие, пожалуйста, пишите в Телеграм. Так, тема сегодняшнего общего расклада, потому что прослеживаю тенденцию, что какое-то прошлое может постучаться к вам в жизнь. Смотрим прошлого мужчину, что у него происходит в жизни и почему он попытается или уже пытается к вам как-то стучаться. Для чего? Так, смотрим изначально, как его видят высшие силы. Загадывайте своего партнера, назовите его бывшего партнера, назовите его по имени, представьте его и полетели. Так, какой мужчина? Какой мужчина? Как его видят высшие силы на данный момент времени? Какой он? Ну вот здесь четко. Ушел из стабильности, ушел из семьи. Паж кубков. Вот паж. Паж мечей, паж кубков. То есть это инфантильный такой поступок, да? Ушел от силы. Ушел от любимой женщины. Сейчас ему тяжело. То есть почему ушел? А это вот родовые программы. Да, вот прям стучится в вашу дверь, показывает. Или постучится в вашу дверь. Почему? Вот какой мужчина? То есть здесь в нем присутствуют, именно отрабатываются родовые программы. Мужчина где-то что такое уход? Да, вот здесь вот как будто хлопнул дверью и пошел. Ну, неважно, может быть, и вы, допустим, ушли. Но вот здесь вот уход из отношений, уход от ответственности. Это вот где-то подростковый такой период. То есть хлопнул дверью и пошел. И назло там всем отморожу уши. Да? И вот здесь вот и пошел я, и пошел, как будто бы его повели. Здесь могут, в общих раскладах я не люблю это произносить, но здесь могли быть воздействия. То есть это женская энергия, Луна. То есть непонимание, куда иду, зачем иду. То есть какое-то искаженное восприятие реальности. Не услышал, перевернул то, что ему говорили высшие силы, да, то, что твоя, это на самом деле такой закон. Твоя сила там, где твоя семья. Вот там и ресурс. Там и любовь, там и дети, там и стабильность. Все, вот все в одном. Почему строят гнездо, да, и говорят то, что вот это мой оплот. А здесь вот как будто бы такой инфантильный человек пошел, ну, непонятно, куда он подался, да, пахать какое-то новое поле, смотреть, где, может быть, трава зеленее, пойду-ка я посмотрю. И наткнулся на что? На тяжесть. То есть навалил на себя вот этот тяжелый груз и тащит его. И не слышит, самое главное, никого. Вот здесь могут быть зависимости по Луне. Это такая Венера, Нептун, то есть это водная такая энергия зависимости, алкоголь, зависимости, допустим, ну, от легких отношений, безответственность. То есть вот, ну, вот что-то, вот все такое. Если понимаете, что ваш мужчина, то давайте смотреть. А давайте сразу посмотрим, а как вас видят высшие силы? А как вас видят высшие силы на данный момент?
Отшельник. Победитель. Верховная жрица. Все, мне кажется, здесь понятно. То есть вот на этом опыте вы научились, вы уже отказываетесь от него, вы говорите, не-не-не, мне не надо такое, я уже там, пусть он мне вот здесь хоть какие-то блага дает, не надо мне, да, я уже знаю, что за этими облаками, да, предлагается, то есть он стучится к вам, или он на самом деле уже постучался, или вот-вот постучится, паж жезлов, вот какой-то подарочек несет за спиной, да, а вы говорите, не, мне не надо. Я лучше дверь свою прикрою, и пусть он там со своим подарочком где-то стоит. Я уже пошла дальше. Я наполнилась, я просмотрела даже вот какие-то свои внутренние процессы, почему привлекла такого мужчину, мужчину-мальчика, потому что у вас сильная такая энергия прокачанная. Это женская, материнская энергия. Да, вот притянули такого. Да, вот здесь вот прям карта зависимости, созависимых отношений. То есть вот здесь именно такого мужчину нам показали. Ну, давайте будем спрашивать. Что сейчас у тебя происходит в твоей жизни? Что сейчас у тебя происходит в твоей жизни? Жертва. Жертва, я повешенный. Все. Вот куда пошел, туда и пришел. И как будто бы люди со стороны наблюдают за ним. А я вишу на всеобщем обозрении. А почему у тебя там повешенный? Что, в чем повешенный-то? В чем ты себя считаешь жертвой? Ну, это на самом деле детские такие энергии. Сам натворил, да, потом я жертва. Что? Почему жертва-то? Ой, тройка мечей, сердце разбито. Выбор сделал неправильный. Тройка мечей, разбито сердце, болезненное состояние. Может быть, на самом деле человек сейчас болеет. А почему болеет? А в чем у тебя десятка пентаклей? В чем десятка пентаклей? Потеря дома. Ну вот. Выгнали из дома, да? Ну, это он так воспринимает. Выгнали из дома, теперь я нищенка. Сижу возле дверей, меня не пускают. А в этом домике там постоянные празднества, там всякие изыски. Там праздник, там радость. Там изобилие, а у меня ничего нету. Я вот на приступочке здесь сижу и плачу в жертве. Угу. Ну-ка, давайте посмотрим его мысли о вас на данный момент. Его мысли о вас. Ну да, он так и думает. То есть, понимаете, он правильно считывает. Мыслит он правильно. То есть выбор, то есть вы его теперь не выбираете. Вы выбираете какую-то счастливую судьбу для вас, которая она благоприятная. Она теперь отказывается от меня. Она теперь помудрела. Его чувство к вам. Его чувство к вам. Ну, королева Пентаклей. Королева Пентаклей поставила точку и закрыла дверь. Угу. Вы знаете, он здесь на вас даже злится. Злится, понимает, что как вы закрылись от него.
Он не знает, что у вас там вообще происходит. Он пытается как-то, может быть, узнать, прояснить по Солнцу, что там в вашей жизни происходит. Здесь может быть злится агрессия на вас. А что он-то хочет прояснить? Что там? Что ты хочешь прояснить? Ну, если у вас детки, то есть как детки. Что у вас вообще в доме происходит? Посмотрите, прям вот его раздирает на сотни маленьких чертенят. Что там происходит? Прям вот, может быть, если где-то там есть возможность, он где-то за вами подглядывает. Кто к ней пришел, кто от нее вышел, с кем она общается. Дверь потому что закрыли, не пускайте в свое пространство. Есть ли у вас кто-то там? Потому что вот здесь на карте по 4 жезлов, как будто бы вы стоите в обнимку с каким-то мужчиной, и у вас все чинно да гладко, и детки, и праздники там. Так, что ты хочешь? Что ты хочешь? Твои намерения. Постучаться в вашу дверь. Пробить вас. Вернуть свой статус. Вот так вот. Я же, говорит, император. Я же знаю, что за этой дверью я был императором. Я сейчас постучусь, правда, я не знаю как, что там будет. Ну, притворюсь вот таким больным, хромым, слепым, с клюшкой. Все болит, ничего не помогает. То есть ты хочешь вернуться, да? Зачем ты хочешь вернуться? Ой, ну перемирие хочет. Рождение чего-то нового. Тянет его к вам по дьяволу, посмотрите. А здесь высшие силы встали. А что высшие силы? Что высшие силы? Родить этого дьявола обратно. То есть возродить эту, может быть, кто-то делал, если как чистки, да, разрывы вот этой энергетической связи. А он хочет восстановления этой связи с вами, потому что вы где-то его питали. И питали, причем очень хорошо своей энергией. А что высшие силы здесь? А вот здесь высшие силы говорят, вы уже победитель, вы уже пошли в новый путь. Они пустят его к вам? Пустят ли они его к вам? Интересно как. Вы знаете, только в одном случае, если на самом деле мужчина дорос до стабильных отношений, если он сможет вам предложить какой-то, ну вот, статус, стабильность. Ну, я так вижу, что 4 кубков-то это вот такое пресыщение. Если он только уйдет от этой безответственности, а он уйдет от нее. Она говорит, сама знает. Она сама знает. Она теперь сама рисует жизнь свою. То есть вам надо посмотреть. Вот скажите нам, высшие силы, он вообще сейчас в каких энергиях? Дорос он или нет? О, нет, он в иллюзиях. То есть на данный момент высшие силы к вам его не пустят до тех пор, пока он не взрастет в себе именно мужика вот такого. Мужчины, я вас вот на нашем канале, кстати, очень ресурсные, правильные такие, осознанные мужчины. Ну вот то, что показывает, я же не могу вам придумать и сказать, что да, мужчина там вырос до императора. Он пока выбирает что?
он пока выбирает легкость. То есть он должен уйти от легких отношений, от безответственности, то есть от вот этих каких-то хлопаний дверьми, то, что если я не получаю то, что я хочу, я, значит, разворачиваюсь и пошел. Все. Не получил, все, хлопнул дверью и ушел. И живите вы как хотите, да? Нет, вот здесь именно выбрал ты свою звезду, значит, будь добр. Взращивать здесь урожай, вкладываться в эти отношения, вкладываться в императрицу, потому что просто так, да, ну, вы уже императрица, сила, королева кубков, вы очень высоко поднялись, а он в Луне. То есть свою Луну он должен вот эти зависимости, какие-то вот сам придумал такие правила жизни и сам по ним живет. То есть он их должен ограничить. Вот здесь страшный суд идет. То есть вот все должно перевернуться с ног на голову. Если человек не поменяется, да, вот здесь, ну, даже может быть по страшному суду. А ему вообще тогда закроют дороги. Здесь может даже как-то у кого-то страшный суд, как ограничение, лишение чего-то. 8,9. Ограничение, лишение наступить. И он прям туда двигается прямым ходом, если он таким же вот темпом будет проживать свою жизнь. Для вас какой совет хотят сказать высшие силы? Для вас совет. Ну, вы выросли уже. Выросли из этих абьюзивных отношений. Вы туз пентаклей, туз жезлов. То есть у вас и ресурсы, и энергии абсолютно другие стали. Вы взрастили себя. Что нужно сделать по отношению к нему, если он будет стучаться? Ну вот, если он будет стучаться, там, спаси, помоги, да? Ой, спаси, помоги. Что он должен? Правосудие, то есть справедливо. Вот справедливо относиться. Пришел с пятеркой, да, пусть и идет с пятеркой. То есть на его безресурсность, да, то есть ему нечего предложить вам, ни чувств никаких. То есть у меня все выгорело, у меня все сгорело в моей жизни. Помоги мне, спаси меня. Нет, мил человек, иди работай над собой. И точно так же этой же монетой ему отдать. На тебе то, что ты мне дал 5. Вот и я тебе даю 5. Безресурсность какую-то. Вернешься, когда будет предложить что-то большее. Иначе все, иначе башня. Ну да, королева мечей здесь все она рушит, потому что она уже может это позволить себе. Потому что она прошла этот опыт. 6 кубков. Поставить точку окончательную. Вот и все. И пошла дальше. И поехала. Поехала в любовь. Что здесь? Ну да, вот здесь вот тогда и останется он с этими непринятыми, непроработанными своими мыслями. То есть вот здесь паш кубков. Для того, чтобы создать 10 кубков, здесь надо пахать и пахать. А на самом деле так же и есть. Отношения, семья – это каждодневный труд. Если мы приходим с работы, да, у нас вечер там есть, отдохнуть от работы, то вот семья – это непрекращающаяся работа. Это постоянный вклад, это постоянное уделение эмоций, это взращивание этих эмоций. Это нужно показывать, что нужно ценить, любить друг друга. А не просто так связал там жизнь свою, и все, и я на этом закончил. Дальше я гуляю как кот.
мартовский. Куда хочу, что хочу делаю. Нет, так не пойдет, говорят. Здесь его учат высшие силы. И даже если он постучится к вам вот с этим паническим настроением «спаси, помоги», нет, я, конечно, тебе могу помочь, но тогда ты не пройдешь свои уроки. Иди расти, работай над собой. Только потом мы посмотрим, что там, с чем ты придешь. Из пятерки ты взрастишь шестерку, да, или нет? Если нет, значит все. Точку поставила и пошла в свою счастливую жизнь. Так и работает на самом деле. Вот такой нам показали расклад, такую историю. Пишите ваши комментарии. Интересно, как у вас это все отыгрывается. Предлагайте темы общих раскладов. Будем рассматривать ваши ситуации. Я вам всем желаю любви, счастья, добра, ценности, понимания и всего самого доброго и светлого.